Врачи вам про это никогда не расскажут, и понятно почему. Ведь это супер быстрый и действенный рецепт от кашля. От любого, от мокрого, от сухого, от самого застарелого. Сохраните, если вам не безразлично ваше здоровье, и я сейчас все покажу. Для этого нам понадобится 3 лавровых листочка. Вот так вот берем. Кидаем вот в такое количество кипящей воды, просто ломаем вот так вот на кусочки. После этого берем вот такой вот корешок имбиря, я его уже помыл, просто нарезаем колечки вот так. Вот такие крупненькие колечки нарезаем имбирь, закладываем. Теперь, друзья, накрываем крышкой. И на среднем огне, у меня на 5 электроплита, варим ровно 5 минут. После этого закрываем, выключаем огонь и держим под крышкой еще 10 минут, друзья. Все, друзья, наш чудо-чай готов. Теперь просто нужно процедить. Просто процедить вот так вот. В кружечку налил, в кружку взял побольше. Вот, это мы оставляем, это еще можно будет использовать. Просто процедить и остудить. Он не должен полностью остыть, он должен быть теплым, но не супер горячим. После того, как он приостыл немножко, добавляем ложку, чайную ложку меда, самого обыкновенного, и немного сока лимона, друзья. Все, суперское средство. Супер быстрое, супер эффективное, от любого кашля готово. 2-3 раза принимайте, и любой кашель, вообще любой природы отступит. Пользуйтесь, друзья, сохраняйте, поделитесь со всеми, до кого только можете дотянуться. И, конечно же, подписывайтесь, потому что дальше тут будет еще больше полезных лайфхаков.